С обретением независимости была начата кропотливая работа по реабилитации жертв политических репрессий. Были вскрыты ранее неопубликованные факты, документы. И доброе имя вновь обрели тысячи казахстанцев. Сегодня вспоминается одна из самых трагичных страниц в истории нашей страны. 31 мая – День памяти жертв массовых политических репрессий и голода, которые унесли миллионы жизней. В связи с этим в Темиртауском историко-краеведческом музее прошла конференция «Без слов молчания». Ее участники вспоминали, как все происходило. Годы политических репрессий и голодомора первой половины прошлого века – одна из самых мрачных страниц отечественной летописи. Исковерканность судьбы миллиона людей наших соотечественников. Для казахской земли это было вдвойне тяжелое время. Наша нация пережила смертоносный голод, нанесший колоссальный урон ее генофонду. Коллективизация привела к невиданному бедствию, ставшего по сути гуманитарной катастрофой, сказал наш президент в одном из своих выступлений. Отдать дань уважения и памяти жертвам политических репрессий и голода прошлого столетия пришли руководство города, депутаты, члены общественного совета, аксакалы и молодежь, а также близкие погибших в те тяжелые годы. Несколько лет назад департамент КНБ, тогда еще сейчас департамент внутренних дел, архив департамента опубликовал тысячи документов, которые касаются жителей Карагандинской области, пострадавших и именно осужденных по 58 статье и реабилитированных. Мы открывали каждое имя из этих опубликованных тысяч документов и искали своих земляков. В результате это достаточно длительная работа. В результате этой длительной работы мы выявили 185 жителей поселка Самаркандского, города Темиртау, которые были осуждены по этой статье. 42 из них, к 42 из них была применена высшая мера наказания – расстрел. На конференции выступили артисты городского казахского театра, которые через мини-представление постарались передать то, что переживали казахстанцы в непростые времена. Кітаптарыңызды түгел дерлік оқыдым. Шыны керек, басында пәле іздеп оққаным рас. Алайда өміріңіз үнемі абақты, аңду, айдау қуғындау екенін білдім. По словам специалистов, мероприятие позволило еще раз вспомнить прошлое казахского народа, почтить память погибших героев и ценить свою независимость. Кристина Кириченко, Арман Абылхасымов, Дархан Утемуратов. Новости Темиртау.